Добрый день. Компания Grand Камин предоставляет видеообзор на такой замечательный камин от компании Real Flame. Производитель Real Flame, называется камин 3D Line S150. Почему 150? Потому что у нас здесь габаритный размер ширины как раз таки составляет 1,50 м. 1,50 м габаритный размер. Очаг этот у нас паровой, то есть он работает на воде. Можем его включить. Вот таким легким нажатием мы его включаем. Есть пульт дистанционного управления и также есть ручной пульт управления. Почему именно этот очаг? Потому что он самый длинный в этом сегменте.